Здесь магический костер. Если хочешь от чего-то избавиться, нужно записать и сжечь в этом огне магическом. На Масленицу все сбывается. Сейчас мы будем писать слово... Будем писать слово «война». Хотим от нее избавиться. Вот. Все, пойдем жечь. У нас есть замечательная игровая зона, где можно выиграть старинные русские игры забавы. Вот она, Масленица русская. Вот они, караваи, кексы. Красота. Путешествуйте по России, особенно Сергиев Посад. Это театр Дубрава. Это отличное, красивое пространство для отдыха.